Krishna Guru Maharaj, would you start, please? Okay. Om Jnana Tamarandasya Jnananjana Shalakaya Chaksur Militam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha. Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prishtaya Bhutale Srimati Bhaktivedanta Swaminiti Namine. Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvisesha Sunyavadi Paschacha De Satarine Vanchaka Upatarubhyascha Kripa Sindhu Bhayevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha. Jai Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda. We're going through Nectar of Devotion and we're just finishing chapter number 13. Мы читаем Нектар преданности и заканчиваем главу 13. Rupa Goswami has been describing the 64 different items of devotional service. Rupa Goswami описывает 64 формы преданного служения. And he was giving scriptural evidence to support each of these different activities. И он приводит цитаты из шастр, чтобы привести доказательства каждому из этой формы. The chapter we're just finishing was about the five most potent forms of devotional service. И глава, которую мы уже заканчиваем, была о пяти могущественных формах преданного служения. Particular hearing the scriptures like Srimad Bhagavatam, Sankirtan, the chanting of the holy name, worshipping the deity, associating with devotees, and living in a holy place. И она была о слушании Шримад Бхагаватам, о Санкиртане, о поклонении божествам, об общении с преданными, association with devotees, and fifth one. Living in a holy place. И проживание в святом месте. All right. So we're just going to read the last paragraph here. И мы сейчас прочитаем последний абзац, оставшийся в этой главе. В 11-й песне Шримад Бхагаватам 12.9 сам Господь говорит: «Человек должен выполнять предписанные обязанности своей варны и ашрама только до тех пор, пока у него не развилась спонтанная привязанность к слушанию о моих играх и деяниях. Иначе говоря, правила поведения, предписываемые для варн и ашрамов, являются религиозными обрядами, цель которых – экономическое благополучие, удовлетворение чувств или освобождение. Все это рекомендуется для тех, кто еще не развил в себе сознание Кришны. По сути дела, вся эта деятельность рекомендована в богооткровенных писаниях только для того, чтобы подвести человека к сознанию Кришны. Но тому, кто уже развил в себе спонтанную привязанность к Кришне, не обязательно выполнять обязанности, предписываемые шастрами. So, to conclude this chapter and this section on the discussion of the 64 items of devotional service, Rupa Goswami is describing about things which are not, or some activities which are not connected to the 64 items of devotional service. И в конце перечисления этих 64 форм преданного служения Рупа Госвами рассказывает о тех вещах, которые не связаны с преданным служением. And he's giving the example about Varnashram Dharma, that Varnashram Dharma is not one of the items of devotional service. И он здесь говорит о Варнашрама Дхарме, которая не является формой преданного служения. That doesn't mean that we neglect Varnashram Dharma. We still observe principles of Varnashram. Это не значит, что мы игнорируем Варнашрама Дхарму. Мы соблюдаем ее принципы, придерживаемся их. Just like Lord Chaitanya Mahaprabhu was a very strict sannyasi. And when he was a grihastha, he was a very strict grihastha. He followed all the principles. Например, Чайтанья Махапрабху был
очень строгим саньяси, а когда он вел жизнь грехаски, он придерживался всех правил и предписаний тоже очень строго. But it's not that by following Vanashram that we're going to awake, we're going to develop Krishna consciousness. Но мы развиваем сознание Кришны не благодаря Варнашраме. Rather, the purpose of Vanashram, as mentioned here by Srila Prabhupada, purpose of following Varnashram is that one will develop, one will get economic development and sense gratification. И целью Варнашрама, как здесь пишет Шрила Прабхупада, является экономическое благополучие и удовлетворение чувств. And ultimately, you may even get liberation. И даже в конце концов вы можете получить освобождение. But that's not, these things have nothing to do with devotional service. Но все эти вещи не имеют никакого отношения к преданному служению. Therefore, we mentioned when Lord Chaitanya spoke with Ramananda Rai about what Lord Chaitanya asked Ramananda Rai, give a verse from the scriptures about the goal of life. Это как мы уже упоминали о разговоре Шри Чайтаньи Махапрабху и Рамананда Рая, когда Господь Чайтанья Махапрабху задавал вопросы, а Рамананда Рай приводил цитаты из шастр. And Ramananda Rai quoted the verse Varnashramacharapada Purushena Parapuman, that simply by following Varnashram you give pleasure to Lord Vishnu and you achieve the goal of life. И он привел стих, который говорил о том, что просто следуя Варнашраме, вы удовлетворяете Господа Вишну и тем самым достигаете цели жизни. But Lord Chaitanya said, well, that's external. That is external. You do these different duties, but it doesn't indicate anything about one's particular consciousness. И Господь Чайтанья говорил, что все эти вещи внешние, они не имеют никакой связи с сознанием человека. Just like getting married. Now, getting married is not a principle of devotional service. Например, как вступление в брак. А вступление в брак не является принципом преданного служения. But it certainly can help some people. Well, you know, some women, they badly need to get married, and some men, they should be married, and then they can be more regulated and more sense-controlled. Но этот принцип может очень помочь, например, тем женщинам, которые страстно хотят выйти замуж, или тем мужчинам, которые должны жениться. Они помогают им вести более регулярную жизнь и больше контролировать свои чувства. At least married life, grihastha life, the grihastha ashram is meant to help people become regulated and control their senses. И таким образом вот эта жизнь грехаски, она предназначена для того, чтобы жизнь человека стала более регулируемой, более упорядоченной, и чтобы человек мог контролировать свои чувства. But that's controlling one's senses, that really doesn't imply devotional service. Doesn't really? It does not mean that one is devoting oneself to Krishna. И контроль чувств — это не значит, что человек уже становится преданным Кришне. There's no connection to Krishna. Нет никакой связи с Кришной здесь. And similarly, taking sannyas. Taking sannyas is not a principle of devotional service. Так же, как и саньяса. Саньяса не является принципом преданного служения. But for some people, but certainly it can be very good for some people that in the course of their devotional service that they can become more fixed and steady in their Krishna consciousness. Но тем не менее, саньяса может помочь людям, которые находятся на пути сознания Кришны, становиться более устремленными на этом пути. More, they can be more absorbed and dedicated to their missionary activities. Они могут, это может помочь им
больше погружаться и больше сосредотачиваться на миссионерской деятельности. But we should understand devotional service is meant for cultivating love of God, which means we should come to the stage of bhava bhakti. Но мы должны понимать, что преданное служение предназначено для того, чтобы выйти на платформу любви к Богу, бхава бхакти. And from bhava bhakti, then you can go on to prema bhakti. И с уровня бхава бхакти вы можете перейти на уровень према бхакти. But first we have to come to the level of spontaneous devotional service. Но сначала вы должны прийти на уровень спонтанного преданного служения. Where one... А вам какая разница? Преданные микрофоны, матаджи. Там больше защищен. Во-первых, все надо... Матаджи вас слышит. Спасибо большое, Рудра Матаджи. Сори. Я микрофон Махараджи выключила случайно. Да, включи. Тоже. Hare Krishna Guru Maharaj. Yeah, I'm here. I'm just waiting. I cannot hear you. Guru Maharaj, please turn on your microphone. Turn on my microphone? Well, it's not on. А вы уже отключить не можете, да? То есть включить его обратно. Нет. Is it better now? Would you please turn on? I can hear you now, yeah. Is this better? Yeah, now I can hear you. Okay. Okay, so we're talking about what the goal of devotional service is to develop bhava bhakti and then go on and develop love of God. Итак, мы говорили о том, что целью преданного служения является бхава, бхакти, развитие любви к Богу. So principles like varnashram, the different stages of varnashram, they're not going to help us to develop bhava bhakti. И таким образом принципы варнашрама никоим образом не смогут помочь нам, чтобы развить бхава бхакти. So Rupa Goswami is going to go on now in the next chapter to discuss other things which are also not directly related to this, which are not directly the 64 items of devotional service, but which are also important items. И далее в следующей главе Рупа Госвами продолжает говорить о тех вещах, которые напрямую не связаны с 64 формами преданного служения, но тем не менее являются также очень важными. We're saying varnashram dharma, it's not that we give up varnashram dharma, but at a certain point one may be able to give up varnashram dharma. But at a certain point? Yeah, if one has developed Krishna consciousness to a very high level, then he doesn't have to follow varnashram. Конечно, нет какого-то смысла отказываться от варнашрама дхармы, но тем не менее тот, кто развил сознание Кришны, то ему можно и не следовать принципам варнашрама. Okay, well, so we'll go on to the next chapter. Chapter 14, devotional qualifications. Итак, мы переходим к главе 14, которая называется «Качество преданного». Go ahead. Некоторые ученые считают, что знание и самоотречение являются важными факторами, способствующими возвышению человека до уровня преданного служения. Но на самом деле это не так. Углубление знаний и отреченность, помогающие человеку утвердиться в сознании Кришны, могут быть полезны в начале. В конечном счете, можно обойтись и без них, так как преданное служение не зависит ни от чего, кроме желания его совершать. Чтобы заниматься преданным служением, не нужно ничего, кроме искренности. So, we're continuing here the discussion on the same point, that certain items are not
necessary in devotional service. Итак, здесь мы продолжаем обсуждать, что какие-то определенные вещи не являются важными для преданного служения. But in the beginning, they're helpful. Но в самом начале они очень полезны. Just like we were talking about Varnashram Dharma, that Varnashram Dharma is helpful in the beginning. Как только что мы говорили о Варнашрама Дхарме, которая в самом начале очень полезна. And of course, Lord Chaitanya never gave up respecting the principles of Varnashram Dharma. И, конечно же, Господь Чайтанья никогда не отказывался и уважал принципы Варнашрама Дхармы. So here Rupa Goswami is now going to talk about knowledge and renunciation. И здесь Рупа Госвами будет говорить о знании и отречении. So in the beginning, these two things can be helpful to bring people to Krishna consciousness. И в самом начале эти две вещи могут быть очень полезны для того, чтобы человек пришел в сознание Кришны. But when we actually awaken our Krishna consciousness, then these two things are not so important. Но когда мы на самом деле пробуждаем свое сознание Кришны, эти две вещи становятся не столь важными. What is important is that we develop our devotion for Lord Krishna. Что действительно является важным, это развитие нашей преданности Господу Кришне. So this, as Prabhupada said here, the only requirement is that we have to be very sincere. И Шрила Прабхупада здесь пишет, что единственным требованием является наша искренность. And that sincerity will be shown by how we apply ourselves in service to Krishna. И эту искренность мы можем показать тем, насколько мы задействуем себя в сознании Кришны. If we are not sincere, then our material motivation will come out. Если мы не будем искренними, то наша материальная мотивация выйдет на первое место. And the material desires will cause us to deviate from the actual principles of devotional service. И она будет причиной того, что мы можем отклониться от принципов преданного служения. So some people say knowledge and renunciation are very important, but in Krishna consciousness it's not so. И некоторые люди говорят, что знание и отреченность — это очень важные вещи, но в сознании Кришны это не так. Of course, in other yoga systems, they may be very important. В других системах йоги они могут быть очень важны. If you are practicing Vedanta philosophy, studying Vedanta philosophy, and you're taking the path of Jnana Yoga, then knowledge is very important, and renunciation is also important. И если вы изучаете философию Веданты или идете по пути Гьяна-йоги, то знание и отреченность становятся очень важными. For persons who are desiring to enter into the impersonal Brahman, then knowledge and renunciation are very important. Для тех людей, которые стремятся попасть в безличный Брахман, знание и отречение очень важны. But in the practice of bhakti, knowledge and renunciation, they may be helpful in the beginning, but they're not essential as we continue in Krishna consciousness. И знание и отречение могут быть полезны человеку в сознании Кришны в самом начале, но по мере того, как мы продолжаем развиваться в сознании Кришны, они уже становятся не столь важными. The main principle of devotional service is that one simply wants to serve Krishna. И единственный главный принцип преданного служения — это служить Кришне. And one can serve Krishna by hearing, by chanting,
by remembering Krishna. И человек может служить Кришне, слушая, воспевая и памятуя о Кришне. Yeah, the nine different angas, nine different limbs of devotional service are how we want to serve Krishna. Существует девять различных анг преданного служения, с помощью которых мы можем служить Кришне. And these nine limbs of devotional service are the sure way by which we can please Lord Krishna. И эти девять принципов преданного служения — это путь, с помощью которого мы можем быть уверены, что мы удовлетворим Кришну. Okay, go ahead. По мнению следующих преданных, эмпирическое философствование и противоестественные аскезы йогической практики могут помочь человеку достичь освобождения, но при этом ожесточают его сердце. Они никоим образом не способствуют продвижению в преданном служении. Иначе говоря, эти формы практики не помогают достижению трансцендентного любовного служения Господу. На самом деле продвинуться в преданном служении можно только с помощью сознания Кришны, то есть преданного служения как такового. Преданное служение абсолютно. Оно одновременно и причина, и следствие. Верховная Личность Бога является причиной и следствием всего сущего. И для того, чтобы приблизиться к абсолюту, нужно встать на путь преданного служения, который также абсолютен. Okay, so Srila Prabhupada is explaining the problem which can come due to knowledge and renunciation. И здесь Шрила Прабхупада описывает проблемы, которые могут прийти в результате знаний и отречённости. And the problem is that the more we become infatuated with knowledge and cultivating knowledge, and then also practicing renunciation, what happens is it makes the heart hard. Он говорит о том, что чем больше мы развиваемся в своем знании и чем больше практикуем отречение, то это ожесточает наше сердце. Hard-hearted. If someone is hard-hearted, means they don't care about people. They're not very kind and loving or caring. И жестокосердные люди — это те, кто не заботится о других людях, они не испытывают к ним любви, не заботятся о них, не поддерживают. So, well, knowledge and renunciation are good things. They can give problems, that one becomes very attached to these things and forgets about Krishna. И хотя знание и отречение являются хорошими вещами, но тем не менее это те вещи, которые могут заставить человека забыть о Кришне. It often leads to impersonalism. Часто они ведут к имперсонализму. Meaning that when one is impersonal, we don't have any interest or concern for the welfare of others. И когда человек имперсонален, чаще всего он не заботится о благополучии других людей. We simply think about our own self. И в таком случае мы часто думаем только о себе. We cultivate knowledge because somebody wants to be recognized as a scholar. И мы развиваем знания, потому что человек может, человека признают ученым. If somebody has read many books and they've learned a lot, they've taken in a lot of information, then they can impress other people with their knowledge. Например, если человек читает много книг, может усваивать очень много информации, то он своим знанием может произвести впечатление на других людей. And someone else has become very detached from the material world, and there's no interest anymore in eating or sleeping or taking care of the body.
Либо, например, кто-то проявляет такое отречение от материального мира, что он не заботится о еде, сне или не заботится о своем теле. So that these two things, these two tendencies, knowledge and renunciation, that although in the beginning they can be good, they can make one becomes proud that we have these qualities. И хотя знания и отречённость могут быть полезны в самом начале, но тем не менее человек может начать гордиться тем, что он обладает такими качествами. Somebody who has a lot of knowledge, he thinks these other people, they don't know anything, they've never read these, or they don't know hardly anything they know. And somebody is very renounced, they think all these people are all sense enjoyers, they're just in Maya. И кто-то, кто обладает знаниями, может думать, но все эти люди, они очень глупы, у них нет таких обширных знаний. А тот, кто обладает отреченностью, он думает о других, как вот они все в мае, они любят наслаждать свои чувства. So in this way they look down on other people and they don't show compassion for them. И они смотрят сверху вниз на других людей, и они не проявляют к ним никакого сострадания. So Prabhupada explains actually everything in Krishna consciousness, everything is due to Krishna. И Шрила Прабхупада объясняет, что все в сознании Кришны существует только благодаря Кришне. And our service to Krishna is what is important. И то, что на самом деле важно, это наше служение Кришне. And Krishna is the cause of everything, and his effect, the effect also is due to Krishna. И Кришна является одновременно и причиной, и следствием всего. So go ahead. Это подтверждает сам Господь в Бхагавад-гите. Меня можно постичь только с помощью преданного служения. Предваряя свои наставления в Бхагавад-гите, Господь говорит Арджуне: «Я открою тебе эти тайны, ибо ты мой преданный». Ведическое знание — это в конечном счете постижение Верховного Господа, а путь, ведущий в Его Царство, — это путь преданного служения. На этом сходятся все подлинные священные писания. Философы-эмпирики пренебрегают методом преданного служения и в своих попытках превзойти всех остальных в знании и философии лишают себя возможности испытать экстаз преданности. So Prabhupada is explaining that the way to actually to come to Krishna consciousness is through devotional service. И Шрила Прабхупада говорит о том, чтобы прийти к преданному служению, единственным путем является сознание Кришны. And that Krishna states this in several places in the Bhagavad Gita. И Кришна подтверждает это в нескольких местах в Бхагавад-гите. Particularly at the end of the 11th chapter, where Krishna had been showing the universal form, Krishna says that he can only be understood by devotion. Особенно в конце 11 главы, где Кришна проявляет свою вселенскую форму, он говорит, что его можно постичь только благодаря преданности. And then again it comes in the 18th chapter, at the end of the Bhagavad Gita, Lord Krishna is saying, only by devotion can he be understood. И также в конце 18 главы, в самом конце Бхагавад Гиты, Господь Кришна говорит, что он может, его можно понять только благодаря преданности. So Krishna wants us to perform devotional service. Таким образом, Кришна хочет, чтобы мы занимались преданным служением. And Krishna appreciates Arjuna because he's his devotee. И Кришна очень ценит Арджуну, поскольку тот является его преданным. And because Arjuna is a devotee, Krishna is revealing the secrets to him. И поскольку Арджуна является преданным Кришны, то Кришна делится с ним секретами. These secrets mean how to enter into the kingdom of God. И эти секреты
заключается в том, как войти в Царство Бога. And before we enter into the kingdom of God, first we have to understand Krishna. We have to understand how Krishna is the Supreme Lord. И перед тем, как войти в Царство Бога, мы должны понять Кришну, мы должны понять, что Кришна — Верховный Господь. There are many so-called gods. So how can we have to understand the actual position of Lord Krishna over all other gods? Есть много так называемых богов, и как же мы можем среди них понять, кто такой Кришна? Lord Krishna is not simply another god, but he's a form of the Absolute Truth. И Кришна не один из существующих богов, он форма абсолютной истины. And Lord Krishna himself confirms this in the 7th chapter of the Bhagavad Gita. И Кришна подтверждает это в 7 главе Бхагавад Гиты. Мата апаратарам наньят кинчит асти дананджая, майи сарвам идам проктрам сутри манигана ива. Lord Krishna says, there is no truth superior to me. Everything rests on me, just as pearls are strung on a thread. И Кришна говорит, нет истины превыше меня. Все покоится на мне, как жемчужины, нанизанные на нити. So we have to understand Krishna's supreme position, and that requires hearing from the scriptures. И поэтому мы должны понимать верховное положение Кришны, и это подтверждается в Писаниях. And from the scriptures, we are instructed to perform devotional service. Из Писаний мы можем узнать, как вести, то есть Писания дают нам наставления, как заниматься преданным служением. And the more we do service to Krishna, the more we will be able to understand Krishna. И чем больше мы служим Кришне, тем больше у нас появляется способность его понять. Now, other people may read scriptures, but they don't hear them in parampara. Какие-то люди могут читать священные писания, но они их не слушают в рамках парампара. They simply read scriptures and then try to establish their own knowledge on it, on the basis of scripture. Они просто читают священные писания и затем пытаются утвердить свои собственные знания на их основе. And often there will be debates, there will be conflicting arguments between different teachings. One person will say one thing and another will try to establish another teaching. И между различными учениями часто происходят такие существенные дебаты, разногласия, когда решаются одна сторона утверждает одни вещи, а другая другие. So in this way they'll never understand the absolute truth. Таким способом никогда не понять абсолютную истину. Krishna cannot be understood by the material senses. Кришну нельзя понять с помощью материальных чувств. Even if we can travel at the speed of the mind, still we will never be able to understand Krishna. И даже если мы научимся путешествовать со скоростью ума, мы и даже тогда не сможем постичь Кришну, понять его. It's important for us to understand that the only way we can know Krishna is by devotion. И мы должны понять, что единственный способ, с помощью которого мы можем узнать Кришну, это преданность. And to get that devotion, we have to get that from the devotees. И чтобы получить эту преданность мы можем только от преданных. Krishna very, very rarely gives devotion to someone. But the devotees are more merciful. Кришна очень-очень редко дает преданность кому-либо, но преданные, они более милосердны, милостивы. Go ahead. В 11 песне Шримад Бхагаватам 12.31 Кришна говорит, «Дорогой Удава, тем, кто серьезно занят преданным, служением мне, ни умозрительное философствование, ни искусственное отречение не приносят блага.
Когда человек становится моим преданным, он без каких-либо дополнительных усилий обретает все плоды отречения от материальных наслаждений и знания, необходимые для постижения абсолютной истины. Это признак, по которому можно судить об уровне преданного служения. Преданный не может оставаться во тьме, потому что Господь оказывает ему особую милость и просвещает его изнутри. So, Rupa Goswami is quoting this verse from Srimad Bhagavatam, Lord Krishna speaking to Uddhava. И Рупа Госвами приводит здесь цитату из Шримад Бхагаватам, это разговор Кришны с Удавой. And Lord Krishna is telling Uddhava that people who are simply speculating and trying to understand me by their own speculation, they're not in a good condition. It's not good for them. И Господь Кришна говорит, что люди, которые занимаются умозрительным философствованием, находятся не в очень хорошем положении. Это нехорошо для них самих. And others may be engaged in artificial renunciation. This is also not encouraged. Кто-то может заниматься искусственным отречением, показывать искусственное отречение, но это также не воодушевляет. So people are sometimes fond of speculation. They want to understand everything for themselves by their own mind and senses. Иногда люди занимаются различными такими философствованиями, и они хотят понять все с помощью собственного ума и своих чувств. They try to understand Krishna not by the parampara, but just simply by their own mind. И они хотят понять Кришну не с помощью парампары, а с помощью своего собственного ума. The example is given. Just like you, if you're trying to go up to the top, if you have to climb up a rope, then it's very hard work to get up to the top. И приводится такой пример, что очень сложно взобраться по веревке куда-то на вершину. But if there's a lift there, then very easily you can get to the top. Но если есть лифт, то на лифте очень легко добраться до самого верха. So the ascending, the process of getting knowledge is it should come down, not that we try to get it for ourselves by going up. И процесс получения знания, он должен идти сверху вниз, а не снизу вверх. То есть никогда мы сами пытаемся подняться наверх. The proper example is just like a child wants to understand who is my father. So he can go to so many men and ask, are you my father? It will take a long time to find his father. И этому хороший пример для этого, это когда ребенок пытается узнать, кто его отец, и он подходит каждому мужчине и спрашивает, ты мой отец, и чтобы узнать таким образом, кто его отец, ему понадобится очень долгое время. But if the child will go to the mother, the mother can immediately say who is the father. Но если ребенок пойдет к матери и спросит ее о том, кто его отец, то она ему может дать ответ тут же. In the same way, we want to understand the Absolute Truth, or we want to understand the meaning of scriptures, it is better to hear from authorities rather than try to understand by our own effort. Если мы хотим понять абсолютную истину, если мы хотим понять Священное Писание, то лучше слушать их из авторитетных источников, нежели пытаться понять их собственным умом, через собственные усилия. So, Srila Prabhupada talks about
the test of advancement in devotional service. Prabhupada said there is a test of advancement in our devotional service. Шрила Прабхупада говорил, что существует проверка нашего продвижения в преданном служении. And the test is how much a person has developed genuine knowledge and renunciation. И эта проверка заключается в том, насколько человек себе развил искренность знания и отречения. Because simply by doing devotional service, one should naturally develop knowledge and renunciation. И тот, кто развивает в себе сознание Кришны, он естественным образом развивает в себе знание и отречение. A devotee is naturally renounced from material sense gratification. И преданный естественным образом отречен от материального удовлетворения чувств. A devotee is so busy in devotional service, he's so active in Krishna consciousness, it's no time to think about sense gratification. И преданные настолько заняты в преданном служении, настолько погружены в него, что им просто некогда думать о материальных наслаждениях. And similarly, a devotee is naturally renounced, is detached from the material energy. И подобным же образом преданный естественно не привязан, естественно отречен от материальной энергии. Because he's so, his interest is to Krishna. Поскольку его интерес это Кришна. And Krishna's service. И служение Кришне. And knowledge is developed. Krishna gives the knowledge from the heart. И знание развивается благодаря тому, что Кришна дает это знание из сердца. In the Bhagavad Gita, Lord Krishna says, Tesham satata yuktanam bhajatam pritipurvakam dadami buddhi yogam tam yena mam upayanti te. To those who are constantly devoted and worship me with love, I give the understanding by which they may come to me. Кришна в Бхагавад-гите говорит, тот, кто постоянно поклоняется мне с любовью, я даю знание, как прийти ко мне. So, Prabhupada explains, one may be a member of a spiritual society. So in a spiritual society, there will be regular discussions and lectures and seminars where one can get knowledge. И Шрила Прабхупада говорит, что человек может быть членом какого-то духовного сообщества, в котором постоянно проходят какие-то лекции, семинары, из которых он может почерпнуть знания. So by taking part in the regular programs, one will naturally awaken good knowledge of Krishna consciousness. И таким образом, постоянно участвуя, регулярно участвуя в таких программах, человек естественным образом развивает свое сознание Кришны. That knowledge will be sufficient to keep him in Krishna consciousness. И это знание, оно может быть, этого знания может быть достаточно для того, чтобы продолжать развивать свое сознание Кришны. But if for some reason one is not developing knowledge, then Krishna will give that knowledge. He'll make arrangements to put that knowledge into the heart of the devotee. Но если по каким-то причинам человек не развивает знания, то Кришна может вложить это знание в его сердце. So knowledge and renunciation automatically follow wherever there is devotion. Таким образом, знание отреченности автоматически следует туда, где есть преданность. Where there is devotion, a devotee will regularly hear and chant. Там, где есть преданность, преданный будет регулярно слушать и воспевать. In this way, he is awakening knowledge. И таким образом, он пробуждает знание.
And because the devotee is doing service for Krishna, he has no time to serve Maya. И поскольку преданный постоянно служит Кришне, то у него нет времени служить Майе. Because he's in the light of Krishna consciousness, the darkness of Maya cannot cover him. И в свете сознания Кришны Майя, темнота Майи не может в свет сознания Кришны не может проникнуть темнота Майи. Light cannot be conquered by darkness. Свет, темнота не может победить свет. And the same way, Krishna consciousness cannot be conquered by Maya. И подобным же образом Майя не может победить сознание Кришны. If somebody is in Maya, it's because they're not practicing Krishna consciousness properly. Если кто-то находится в Майе, это значит, что этот человек не практикует сознание Кришны должным образом. Go ahead. В 11-й песне Шримад Бхагаватам 12.32.33 Господь продолжает наставлять Удаву. Дорогой друг, все блага, которые приносит кармическая деятельность, аскеза, знания философии, занятия философией, практика мистической йоги, благотворительность и тому подобная благочестивая деятельность, сами собой приходят к моим преданным, тем, кто связан со мной узами любовного служения. Эти преданные могут иметь все, чего они пожелают, но не хотят ничего, кроме преданного служения мне. Стоит преданному только захотеть любого материального блага, например, возвышения на райские планеты или какого-либо духовного блага, например, оказаться на Вайкунтхах, по моей беспричинной милости его желание без труда осуществляется. So, now another verse from 11th canto. Again, Lord Krishna instructing Uddhava. Еще один стих из 11-й песни Шримад Бхагаватам, где Господь продолжает наставлять Удаву. And Lord Krishna is explaining that a devotee just simply has to engage in devotional service. И Господь Кришна говорит, что преданный должен просто заниматься преданным служением. And everything else will be achieved. И все остальное он может. И всего остального он может легко достигнуть. The benefit of all other activities in the material world will be given to one who is a devotee. Благо, любое материальное благо может быть дано преданному. A devotee shouldn't think that because he's serving Krishna that he's being deprived of something. И преданный не должен думать, что если он служит Кришне, то он может быть лишен чего-то. Just like mentioned, one of the things mentioned is that a devotee will get the profits derived from giving charity. Например, кто-то может думать, что преданный лишается прибыли, если он дает пожертвование. So one may think, oh, devotees give charity, is it true? I mean, we don't have any wealth, I don't have money to give charity, how can I give charity? И преданный может думать, ну вот у меня нету особо-то и денег, чтобы давать пожертвования, как я буду это делать? But by being Krishna conscious and chanting the holy name, we're giving the greatest charity. Но, будучи в сознании Кришны, воспевая Святое Имя, мы совершаем великое пожертвование. We take part in Harinam Sankirtan. Go out there and chant the holy name in the most inauspicious places, unpleasant places. We will go there and chant the holy name, just to give mercy to these people. И когда мы, например, мы выходим на Санкиртану, мы идем и поем просто для того, чтобы дать милости этим людям, и ради этого мы идем в самые неприятные и неблагоприятные места. So everything is there within Krishna consciousness.
И все это в рамках сознания Кришны. It's not like we're depriving ourselves of something, not like we're losing something, we're missing something. Sometimes people think I'm missing by being a devotee, I'm missing out, I should be more with the world, but because I'm a devotee, I'm missing so many things. It's not true. Иногда преданные думают, что поскольку я преданный, я так много всего теряю в материальном мире. Но это неправда. Whatever the devotee needs, even we may want something material, Krishna will give it to the devotee. И даже в чем бы ни нуждался преданный, даже если это будут какие-то материальные нужды, то Кришна может это дать своему преданному. We may be interested to go to the heavenly planets and to look there. And Krishna can do that. He can arrange for devotees to go there. Возможно, мы хотим подняться на райские планеты и жить там, и Кришна может все это устроить. Легко. Maybe we want to go to Vaikuntha and to see that how is the life in the Vaikuntha, so devotees can also go there. Возможно, мы захотим отправиться на Вайкунтху и посмотреть, как там идет жизнь, и таким образом преданные могут отправиться даже туда. But generally, devotees are so satisfied by devotional service that they don't desire anything. Но обычно преданные настолько удовлетворены преданным служением, что они не желают ничего. We just have to be attached to Krishna, to serving Krishna and doing our service for Krishna. Мы просто должны быть привязаны к Кришне и к служению ему и заниматься преданным служением для Кришны. And we give ourselves to Krishna, Krishna gives himself to the devotee. Мы отдаем себя Кришне, а Кришна отдает себя преданному. Krishna knows the heart of all of his devotees because Krishna is also in the heart, so he knows what is our material desires. Krishna знает, что в сердце каждого преданного, поскольку Кришна находится в сердце, он знает все наши желания. And we see how Krishna provides and takes care of his devotees. И мы видим, насколько Кришна заботится о своих преданных и обеспечивает их всем. We had some young men came and became Krishna conscious, and this was in China, and you know, they were just ordinary young men, not very qualified, but Krishna sent them very, very nice wives. Однажды к нам в Китае пришел один молодой человек, и он стал преданным. Не то чтобы он был каким-то особенным или очень каким-то квалифицированным, но тем не менее он получил очень хорошую жену. Nice wife, yeah? Yeah. And so, да. You know, because they're not full, they're in China, we don't have any temples, we don't have people living in temples or anything, so everybody has to work, they have to have a job, they should have a family also, family life is quite important. Поскольку у нас в Китае нету храмов, то преданные, они вынуждены работать, как-то поддерживать, иметь семьи, поддерживать их, и семейная жизнь очень важна. And Krishna arranges, Krishna sends. И Кришна все устраивает, он посылает людей. Because Krishna wants to make sure the devotee is satisfied and happy in their Krishna conscious life. Потому что Кришна хочет быть уверенным в том, что преданный удовлетворен и счастлив, живя в сознании Кришны. So in this way, Rupa Goswami is establishing that devotional service is all we need to do. You don't need to worry about anything else. И Рупа Госвами утверждает, что все, что мы должны делать, это преданное служение, и нам нет нужды беспокоиться о чем-либо еще. You do devotional service, and everything will be taken care of.
Вы занимаетесь преданным служением, а обо всем остальном позаботится. But we have to be sincere. Но для этого мы должны быть искренними. Okay, we'll stop here. Сегодня мы здесь остановимся. There is a question in the chat. Можно задавать, да? Да, Матаджи. Да, Матаджи, пожалуйста. Лена Дмитриева. Матаджи, вас не слышно. Хорошо, я прочитаю пока вопрос тогда. Или давайте, может быть, Матаджи Юна тогда задаст свой вопрос, а потом Матаджи Елена, когда у нее со связью будет все нормально. Матаджи Юна, давайте вы ваш вопрос зададите. Ага, хорошо, спасибо, но у меня, правда, вопрос не по теме лекции. Харе Кришна, Гуру Махарадж, дорогие преданные, пожалуйста, примите мои смиренные поклоны. Вся слава Шрили Прабхупаде. Вопрос о том, должны ли мы защищать свои права в материальном мире. Прошу прощения за последующее длинное объяснение, но, может быть, другие преданные тоже находятся в похожем положении. У меня такая ситуация. На работе нам регулярно не доплачивают зарплату. Администрация не имеет на это права, так как у нас бюджетное учреждение, школа искусств, и финансирование идет от государства. В прошлом году мне не удалось решить вопрос мирным путем, и пришлось дважды писать заявление в прокуратуру, в результате чего нашу директрису уволили, а мне вернули большую сумму денег. Сейчас назревает такая же ситуация, и я не знаю, как мне поступить. Должна ли я проявить смирение и сказать: «Кришна, ты сам разберешься, может быть, я не заслуживаю этих денег, раз ты у меня их забираешь». Или же мне следует исправить несправедливость, раз у меня есть такая возможность. Спасибо. Hare Krishna Guru Maharaj and dear devotees, please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. This is just the question about whether we should protect our rights in the material world. I just apologize for the just very long explanation that follows, but maybe other devotees are in the similar situation now. I have such a situation, this situation at work. We regularly, at our work, their boss don't pay the salary in full very regularly. And the administration doesn't have the right to do this, since we have a budget institution, just School of Arts, and the funding comes from the state, from the government. Last year I failed to resolve the issue peacefully and had to write applications to the prosecutor's office twice, as a result of which our headmistress was fired and I was returned a large amount of money, and now the same situation. And now the situation is the same, and I don't know what I should do. Should I be humble and say, Krishna, you will find out for yourself, maybe I don't deserve this money since you are taking it from me? Or should I correct the or should I correct this injustice since I have the opportunity? Thank you. But is she the only one who's the victim of this? А вы единственная, кто вот пострадал от таких действий? Нет, я не единственная, но остальные боялись предпринимать какие-то действия. А вот в прошлом году, когда, значит, такое произошло, остальным тоже немного выплатили недоплаченную зарплату, вот когда я написала. Yes, there are some other people who are in the same situation, but they're afraid to do something about this. And last year when I just these things and write applications, they give money to me and a little bit money they paid for them. Well, certainly it's
If people are, if there's corruption there, if there's some injustice, people not paying you, you should do something about it. Да, однозначно здесь присутствует какая-то коррупция, и люди поступают несправедливо по отношению к вам, поэтому вы должны что-то делать в отношении этого. Somebody may be fired, or somebody may be punished, but you know they're taking, they're doing something wrong. They're sinful. It's not proper what they're doing. They cannot be allowed to continue. Кто-то может быть уволен или наказан, но их деятельность, она греховна, то есть это должно быть наказано, они не должны продолжать действовать в таком духе. Yeah, I think if I was in your position, I would want to do something about it, because you're working, you should be paid. Я думаю, что если бы я находился на вашем месте, то я бы что-то предпринял в отношении этого, потому что если вы работаете, то вам должны заплатить. You should not let people take unfair advantage of you. Вы не должны позволять людям какими-то нечестными способами извлекать, так сказать, из вас прибыль, получать какие-то блага от вас. And you already did something 1 year ago about it, and they've corrected it. So why should you, I think you should continue and again complain and get something done about it? Если вы уже год назад это сделали, но тем не менее все это продолжается, то я думаю, что вы должны опять написать заявление и как-то продолжить это. Particularly where you're working, it's a government office, so they'd be very concerned if there's some corruption there. Особенно если вы работаете в каком-то государственном учреждении, то они должны быть как-то озабочены тем, что там существует какая-то коррупция. Now sometimes you work in a private industry. And sometimes the owner of the company may not pay you the money. He says, "I don't have any money." Иногда, если вы работаете в каких-то частных компаниях, то владелец этой компании может сказать, что я не могу выплатить вам всю сумму, потому что у меня не хватает для этого денег. He may say, "Mike, the company is not making any money. I don't have any money to pay you." Поскольку он может сказать, что поскольку компания не зарабатывает, да, то я не могу платить деньги вам. That's a different situation. Это уже другая ситуация. But if somebody is, if the government are paying you and somebody else is taking the money, then you definitely need to do something about it. Но если вам платит государство и кто-то другой забирает деньги, то вы однозначно должны на это реагировать. Hare Krishna. Hare Krishna, большое спасибо, Гуру Махарадж. Thank you very much, Гуру Махарадж. Лена Дмитриева, вы появились? Вы можете задать свой вопрос, если вы здесь. Хорошо, давайте так, давайте я вопрос зачитаю, и если что-то там с микрофоном, то вы, Матаджи, все равно услышите, а если нет, то будет все в записи. The questions from the chat. Хари Кришна, Гуру Махараджа, дорогие преданные, примите, пожалуйста, мои поклоны. Если я правильно поняла из лекции, то знания и отречения не так важны в преданном служении, важна искренность. Скажите, пожалуйста, как всегда быть искренним, какова природа искренности, как научиться быть искренним, что для этого нужно? Hare Krishna, Guru Maharaj and dear devotees, please accept my humble obeisances. If I understood correctly from the lecture, then knowledge and renunciation are not so important in devotional service. Sincerity is important. Tell us, please, how to always be sincere. What is the nature of sincerity and how to learn to be sincere? What is needed for this? Well, first of all, understand that knowledge, it's not that knowledge and renunciation are not important, but the point is knowledge and renunciation must come in relation to devotional service.
Важно понять не то, что знание и отреченность не важны. Важно понять, что знание и отреченность должны идти рядом с преданностью. We do need knowledge, and we get knowledge by hearing and chanting through the Parampara. Нам нужны знания, мы обретаем эти знания с помощью слушания, воспеваем в рамках, воспевания через Парампару. And we do practice renunciation, but it's in relation to Krishna consciousness. И мы практикуем отрешенность, но мы связываем это с сознанием Кришны. For example, we don't say don't eat, but we say eat, just eat Krishna prasada. Например, мы не говорим не ешьте, мы говорим ешьте, но просто ешьте Кришна прасада. So that is practical renunciation. Это отречение на практике, практичное отречение. So how to be sincere? We have to be very genuine that we simply want to please Krishna. И как быть искренними? Нужно просто быть искренними в том, чтобы хотеть удовлетворить Кришну. We're not thinking about our own self, but rather the thinking is what does Krishna want me to do? Мы не думаем, мы думаем не столько о себе, мы думаем, что Кришна хочет, чтобы я сделал. So when we're sincere, then we will want to simply please Krishna and Krishna's representatives. Когда мы искренне, мы просто хотим удовлетворить Кришну и его представителей. We're not thinking about our own gain. Our own profit, we just simply think what I can give to Krishna. Мы не думаем о собственной выгоде или о собственных прибылях, мы просто думаем о том, а что я могу дать Кришне. So devotees would ask Prabhupada, how can we be sincere? Prabhupada would simply say, by being sincere. И преданные спрашивали Прабхупаду, а как мы можем стать искренними? И Прабхупада отвечал, чтобы стать искренним, просто будьте искренними. We're chanting Hare Krishna. We should chant, and we should want to just chant Hare Krishna, and not be thinking about other things. Мы должны повторять Hare Krishna, и при этом мы должны просто хотеть повторять Hare Krishna и не думать о других вещах. When we are hearing Srimad Bhagavatam, when we're hearing scriptures, we have to focus. Don't get absorbed in doing other things. Don't deviate. И когда мы слушаем священные писания, когда мы читаем Шримад Бхагаватам, то мы должны быть очень сосредоточены. Мы не должны рассеивать свое внимание. If somebody asks you how many rounds have you chanted today, tell the truth. Don't lie. И если кто-то спрашивает вас, сколько кругов ты сегодня прочитал, говорите правду, не лгите. If somebody asks, are you following regulative principles, be truthful, be genuine, be straightforward. Если кто-то спрашивает вас, следуете ли вы регулирующим принципам, то будьте искренни, будьте честны. So somebody who is sincere, they're not going to cheat. И тот, кто искренен, он не обманывает. They're very genuine in their attempts to try to please Krishna. Он очень искренен в своих попытках удовлетворить Кришну. Okay, yeah. Next question. Yeah. Раджарани Матаджи, ваш вопрос, пожалуйста. Hare Krishna. Гуру Махарадж, Хари Кришна, преданные мои, покованные. Я уже как-то задавала этот вопрос про проявление Рагануги в жизни преданного. Хочу спросить, уточняющий. В Тари преданности написано, что мы должны привлечься спутником Кришны во Вриндаване и идти по его стопам. А если это один из ачарьев, у преданного происходит эмоциональная тяга к Господу, ну, того преданного, который привлекается, да? Происходит эмоциональная тяга к Господу, читание, как это было у данного ачарьи.
но внешне нет следования по стопам этого ачарьи. Только пробуждение внутреннего эмоционального состояния тяги к Господу Чайтанье, а потом переходит к Господу Кришне. Тоска по Кришне. Это может быть неверным развитием событий в духовном прогрессе. Спасибо. Надеюсь, понятно? Сейчас попробую как-то вникнуть. Харе Кришна, all glories to Srila Prabhupada, Guru Maharaj and devotees, please accept my humble obeisances. I've already just asked about the manifestations of Raganuga in the life of a devotee, so I want to ask you some more just clarifying questions. As an act of devotion, it's written that we should be attract to Krishna companion in Vrindavan and follow in his footsteps. And if this is one of acharyas, the devotee has an emotional craving for Lord Chaitanya, as well as was the case with this acharya. But externally, there is no following on footsteps of this acharya, only the awakening of the inner emotional state of craving for Lord Chaitanya. And through Lord Chaitanya, there is an emotion of loving for Sri Krishna. This may be a wrong development in the spiritual world, in the spiritual progress or not. Thank you. What's the last part, very last sentence there? Through Lord Chaitanya, there is an emotion of loving for Sri Krishna. This may be a wrong development in the spiritual progress or not. This may be a wrong development? Wrong development of spiritual progress or not. Well, we have to go through Lord Chaitanya to understand Radha and Krishna. Мы должны идти через Господа Чайтанью, чтобы понять Радху и Кришну. Right, and generally we say go through the followers of Lord Chaitanya, like Rupa and Raghunath Goswamis, and by their from their writings, their teachings, then we can come to understand the pastimes of Radha and Krishna. И очень часто мы говорим, что идите через учеников, через последователей Господа Чайтаньи, через Рупу и Рагунатху Госвами, и тогда, и через их книги, через то, что они написали, через эти труды, вы лучше поймете Радху и Кришну. We cannot go directly to Krishna without going through the Parampara. Мы не можем напрямую пойти к Кришне, мы идем через Парампару. So Srila Prabhupada is giving us that, like here we're reading Nectar of Devotion, the teachings of Srila Rupa Goswami, and we can understand from Rupa Goswami via Srila Prabhupada. И мы читаем Нектар преданности, учение Рупа Госвами, и мы можем понять это учение через Шрилу Прабхупаду. And Rupa Goswami is the direct disciple of Lord Chaitanya Mahaprabhu. Lord Chaitanya instructed him for 10 days on the science of devotional service. И Рупа Госвами — это прямой ученик Господа Чайтаньи, который давал наставление Рупе Госвами в течение 10 дней, наставление о науке преданного служения. On the basis of Lord Chaitanya's teaching to him, Srila Rupa Goswami wrote Bhakti Rasamrita Sindhu, which is what Srila Prabhupada calls Nectar of Devotion. И на основе этих наставлений, которые Господь Чайтанья дал Рупе Госвами, он написал Бхакти Расамрита Сингху, который Шрила Прабхупада назвал Нектар преданности. So we don't worship Radha and Krishna without Lord Chaitanya. We must have Lord Chaitanya. Таким образом, мы не поклоняемся Радхе и Кришне без Господа Чайтаньи. У нас должен быть Господь Чайтанья. Lord Chaitanya is the mercy incarnation.
Господь Чайтанья — это воплощение милости. And we need the mercy. We need the mercy if we want to engage in Krishna consciousness. We need to have that connection to the mercy of Lord Chaitanya. И нам нужна эта милость, если мы хотим заниматься преданным служением, нам нужна связь с милостью Господа Чайтаньи. So, Lord Chaitanya Mahaprabhu is teaching all of us to follow the example, follow in the footsteps of the people of Vrindavan. И Господь Чайтанья учил нас следовать по стопам жителей Вриндавана. Particularly follow the gopis, because the gopis are the greatest devotees of Krishna. Особенно по стопам гопи, поскольку они являются самыми великими преданными Господа Кришны. So we have to hear from Lord Chaitanya how to follow in the footsteps of the gopis. Таким образом, мы должны от Господа Чайтаньи услышать о том, как следовать по стопам гопи. But first we have to get the solid foundation for the rules and regulations. Но перед этим, прежде всего, мы должны иметь это очень прочную базу правил и предписаний, следования правилам и предписаниям. If somebody is still struggling to control their tongue, then they're not going to be ready for Raganuga Bhakti. Если кто-то все еще борется с тем, чтобы научиться контролировать свой язык, тогда он не готов для Рагануга Бхакти. They're a long way from Rāganuga Bhakti, if they're still trying to control their tongue. Если человек все еще пытается научиться контролировать свой язык, то до Рагануга Бхакти еще очень длинный путь. We see people eat all kinds of things, although they're devotees, they often go and purchase things from the stores, they purchase different items from the store, cooked in karmi factories or cooked in bakeries and so on, and they will eat these things. Мы очень часто видим, что несмотря на то, что люди являются преданными, тем не менее они едят вещи, которые они купили там в магазинах, которые были приготовлены где-то в булочных или на каких-то там фабриках, местах по производству продуктов питания. Then sometimes our tongue is also very uncontrolled, and we will speak bad language, we will get very angry and become very passionate. This is also not a good sign. И иногда наш язык выходит из-под контроля, и мы говорим какие-то очень грубые, плохие вещи, мы становимся очень гневными и становимся очень впадаем в страсть. We cannot think about Raganuga Bhakti if we're still trying to control our passions. То есть, если мы тут не может быть речи о Рагануга Бхакти, если мы все еще пытаемся как-то победить свои страсти. But if you're following the regular program of Krishna consciousness, there's a lot of Raganuga in our Krishna conscious daily program. Но если вы посещаете ежедневные программы, наши ежедневные программы, то в них очень много Рагануги. For example, Raganuga Bhakta, he will wake up early in the morning. He doesn't think about sleeping. He's going to wake up early. Например, Рагануга Бхакта, он просыпается очень-очень рано. Он не спит подолгу. Prabhupada gave sannyas to a couple of devotees, and he gave them the name. One was Sasvarupa Das Goswami, the other was Hridayananda Das Goswami. И Шрила Прабхупада дал саньясу двум преданным. Один был Сасварупа Дас Госвами, а другой был Хридаянанда Дас Госвами. So they asked Prabhupada, what does it mean to be Goswami? What's the significance of this name?
И они спросили, а что значит быть Госвами, в чем значение этого слова? So Prabhupada told them, he said, you study the song, the Goswami Astikam. There's one song, 8 verses about the Goswamis written by Srinivas Acharya. If you study this song, then you'll know what it means to be a Goswami. И он говорит, и Шрила Прабхупада сказал, изучите Госвами Аштаку, песня, которую написал Шринивас Ачарья, и тогда, которая состоит, этот баджан состоит из 8 стихов, и тогда вы узнаете, что такое быть Госвами. So in the song it describes how the Goswamis, you know, Rupa Sanatan, Raghunath, Bhatta Raghunath, Sri Jiva, Gopal, Bhatta, these were the 6 Goswamis, that they were very renounced, they conquered over eating and sleeping. И в этом баджане рассказывается о том, как 6 Госвами Вриндавана, они победили сон и желание, сон и голод. So, this is important. You want to practice Raganuga Bhakti, you have to conquer over eating and sleeping. That doesn't mean you have to give up eating and sleeping, but it has to be controlled. То есть, если вы хотите подняться на уровень Рагануги, то вы должны победить голод и сон, но это не значит, что вы не должны есть и не должны спать. Нет, эти вещи просто должны для вас стать контролируемыми. And you have to be meek and humble. И вы должны быть... What does it mean, meek? Meek means very gentle. И вы должны быть очень мягкие и смиренны. You can't be proud and bossy and arrogant. И вы не должны гордиться, быть таким, быть боссом, вести себя как босс, и быть, возвышаться как-то. So we can understand who's qualified for Raganuga Bhakti by their behavior. То есть мы по поведению человека видим, насколько он квалифицирован быть Рагануга Бхакти. And I was explaining within our morning program that we have a lot of opportunity for Raganuga Bhakti. И я уже объяснял, что на нашей утренней программе у нас есть очень много возможностей для обретения Рагануга Бхакти. All the activities which we're doing in our morning program, they're very conducive for Рагануга Бхакти. И вся та деятельность, которой мы занимаемся на утренних программах, она может быть очень полезно для Рагануга Бхакти. Благоприятно. Hearing Srimad Bhagavatam, that is very good for Рагануга Бхакти. Слушание Шримад Бхагаватам очень благоприятно для Рагануга Бхакти, очень хорошо. Worshipping the deities, seeing the deities, worshipping the deity, doing kirtan. This is Rāganuga Bhakti. Поклонение божествам, киртан – это Рагануга Бхакти. Chanting the holy name. Воспевание святого имени. The whole morning program is full of can be full of Рагануга Бхакти if you have that consciousness. И вся утренняя программа может стать Рагануга Бхакти, если вы делайте это осознанно. Somebody may be doing it, you may be following the morning program just to be obedient, because everybody's doing it. I want people to see I'm very religious, I'm very good devotee. I come to the morning program.
Возможно, вы приходите на утреннюю программу и участвуете в ней только ради того, чтобы показать, насколько вы покорны и послушны. То есть делают все так, и я тоже буду делать так. But a devotee will do it for Krishna. He's coming to the morning program for Krishna. He wants to hear about Krishna. He wants to see Krishna. He wants to glorify Krishna. Но преданный делает это для Кришны. Он хочет видеть Кришну, он хочет прославлять Кришну, он хочет слушать о Кришне. He's not thinking about himself. Он не думает о себе. So that is the mood. Raganuga Bhakti means spontaneous devotion. Рагануга – это значит спонтанная преданность такового настроения. You don't struggle to wake up in the morning. You're so eager to get up in the morning. То есть вы не сражаетесь сами с собой, чтобы встать утром. Вы горите желанием встать рано. And when somebody wants you to go and eat some garbage food, you won't even think about it. You just say no. И, допустим, если кто-то встает, и ему охота пойти куда-нибудь за пределы дома и поесть какой-нибудь дурной еды, то вы об этом даже не думаете. Окей. Okay. Next question. Yeah. Мата Дживали, ваш вопрос следующий. Громче, пожалуйста, Матаджи, вас не слышно. Харе Кришна, Матаджи. А можете зачитать? Мне просто сейчас если долго переключаю. Хорошо, да. Хорошо. Вопрос из чата. Харе Кришна, Нарисимха Махарадж, преданный. Из лекции я поняла, что если есть знание и отречение, возникает гордость, и это может привести к погружению в Брахман. А это и не хотелось бы. И главное — это преданное служение, развить любовь к Кришне, Бхава-бхакти. Можете ли вы раскрыть это, что такое преданность Кришне? Харе Кришна, Нарасимха Махарадж, and devotees. From the lecture, I realized that if there is knowledge and renunciation, just pride arises and it can just lead to just immersion in Brahman. But I would not like to go there. And the main thing is devotional service and to develop love for Krishna, Baba Bhakti. Would you please just reveal this? What is devotional to Krishna? What is devotion to Krishna? Thank you. Well, devotion to Krishna begins with hearing and chanting about Krishna. Преданность Кришне начинается со слушания Кришны и воспевания. And there's a natural progression as we go through the 9 different limbs of bhakti, from hearing to chanting, then comes about remembering. И прогресс осуществляется естественным образом, если мы проходим все эти 9 анг преданного служения, то есть слушание, воспевание, затем идет памятование. And then, of course, the other angas of bhakti come about, and at the upper end, at the top level, to become Krishna's friend and to surrender everything, you have to be on the level of spontaneous bhakti. И далее идут другие анги бхакти, и на вершине стоит уже быть Кришне как другом, и для этого быть Кришне другом, а для этого нужна уже спонтанная бхакти. So Prabhupada always encouraged us to make this strong foundation with hearing and chanting. И Шрила Прабхупада всегда воодушевлял нас, чтобы мы строили хорошую базу, хорошее основание из слушания и воспевания.
And the more we do Sankirtan, congregational chanting of the holy name, that will be very helpful for our Krishna consciousness. И чем мы больше занимаемся санкиртаной, совместным воспеванием святого имени, тем больше это помогает нам в нашем сознании Кришны. Within the chanting of the holy name, all the different angas of bhakti are present. В воспевании святого имени проявлены все остальные анги преданного служения. When we are chanting properly, we will also hear and we will also remember Krishna. Когда мы воспеваем правильно, то мы также и слушаем, и также помним о Кришне. Yes. Next question. Матиджи Лена, у вас микрофон заработал, да? Лена Дмитриевна, слышно? Да, слышно. Да, слышно? Да, да. Хорошо, спасибо. У меня уточнение, как мы можем что-то дать Кришне, когда у него все есть? Как удовлетворить того, кто уже удовлетворен? Ему нужна любовь, а вот любовь еще не проснулась. Хари Кришна. How can we give anything to Krishna if he just has everything? How to satisfy someone who is already satisfied? He needs love, but love hasn't woke up yet. The Lord hasn't woke up yet? Love. Oh, love. He needs love. But our love hasn't woken up yet. He meets the Lord. He needs our love. Uh-huh. But our love hasn't woke up yet. The Lord, who needs love? He needs love. He needs our love. The devotee, but in our hearts. The devotee needs love. Krishna needs our love. Krishna needs our love. Yeah. How can we give anything to Krishna if he has anything? How to satisfy someone who is already satisfied? How to satisfy Krishna? And Krishna needs our love, but there is no love in our heart yet. Love is not waking up. Well, we have to awaken it by hearing. So that's the first thing. The first thing is you hear and you awaken that desire to want to love Krishna. Первое, что мы делаем, мы должны слушать, чтобы пробудить желание хотеть слушать о Кришне. We have love for many other things. We love our dog, we love our family, we love our car, we love so many things. Мы любим много чего другого. Мы любим свою машину, любим свою собаку, любим свою семью и так далее. So love is there, but it's just being directed towards other things. It's not being given to Krishna. Внутри нас есть любовь, но она направлена на другие вещи, не на Кришну. So we have to change that. И мы должны это изменить. You cannot say love is not woken up yet. Love is there. Вы не можете сказать, что любовь еще не проснулась. Любовь есть. But you're giving it to others. Но вы отдаете ее кому-то другому. Some people love their beer, they love their cigarettes. Кто-то любит пиво, кто-то любит сигареты. So their love is being wasted on material things. То есть их любовь понапрасну растрачивается на какие-то материальные вещи. So Krishna describes in Bhagavad Gita how to show love. He says, Patram pushpam palam toyam yome bhaktya prayachati. You offer a leaf, a flower, a fruit, water with love and devotion. И Кришна говорит нам в Бхагавад-гите, как проявлять свою любовь, предложи мне листок,
плод, цветок или воду с любовью и преданностью. Of course, Krishna doesn't need our offerings, but he wants our love, as you said. He wants our love. Конечно, Кришне не нужны наши подношения, но он хочет нашу, получить нашу любовь, как вы уже сказали. In Bhagavad Gita, Lord Krishna also describes that we engage your mind in thinking of me, become my devotee, worship me, and offer obeisances to me. В Бхагавад-гите Господь Кришна также говорит: будь моим преданным, поклоняйся мне, предлагай мне свои поклоны. And Lord Krishna said, if we do these four things, then surely you will come to me. И Господь Кришна говорит, если ты будешь делать все эти четыре вещи, то ты, несомненно, придешь ко мне. So devotional service is a practice. We have to practice loving Krishna. Таким образом, преданное служение – это практика. Мы должны практиковаться в том, чтобы любить Кришну. Love means service. А любовь значит служение. We don't just sit and say, I love Krishna, but we have to show love by service. Where a devotee is active in the service of Krishna. Мы не можем просто сидеть и говорить, я люблю Кришну. Нет, преданный, он всегда активен в служении Кришне. That is real love. Это и есть настоящая любовь. Харе Кришна, спасибо большое, Гуру Махарадж. Харе Кришна. Thank you very much, Guru Maharaj. Next question? Yes. Так. Абхачаран Прабху, зададите свой вопрос. Абхачаран. Я прочитаю. Говорит, Харе Кришна, Гуру Махарадж, примите мои поклоны, вся слава преданным, простите, что не по теме лекции. В ближайшее время я с дочкой планируем переезд в другой город. Можно попросить ваше благословение заранее. Спасибо. Ваш слуга Бхачаран Дас. Харе Кришна, Гуру Махарадж, please accept my humble obeisances. All glories to devotees. Sorry that it's not on the topic of the lecture. In the near future, me and my daughter, we are planning to move to another city, and can we ask for your blessings? Thank you in advance. Well, you're moving to another city. Are there devotees there? Are you going to get association there? Вы переезжаете в другой город, и есть ли там преданные, то есть у вас будет возможность общаться? If you go to another city, what is the reason for you going to another city? Если вы переезжаете в другой город, в чем причина? Prabhu just writes that yes, there are a big yatra there. There is a yatra there, and the city is big. И в чем причина вашего переезда, Prabhu? Just because houses are very expensive in Vladivostok. So has he got a house in the other city? То есть вы собираетесь, ну, как-то купить дом просто в другом городе, да? Да. Yes. He's going to rent, or he's already bought. Вы снимать что-то хотите, или вы уже что-то купили? He wants to buy. Has he got a job there? У вас будет там работа? Yes, it's a big city.
No, but has he got definite job there? Махарадж спрашивает, а конкретно какая-то работа вы ее там получите? То есть, ну, у вас есть уверенность в этом? On his specialization, there are jobs in that city. There may be jobs, but is he going to get it? That's another thing. Да, работы могут быть вам по вашей специальности, но сможете ли вы эту работу получить? Это уже другая вещь. How far away is the city? How far from Vladivostok? Насколько далеко этот город от Владивостока? Ten thousand kilometers, Воронеж. 10,000 kilometers. Yeah, it's Воронеж. You know it? Воронеж. Yeah, just the name of the city. It's near the Moscow. Near Moscow, yeah. Yeah. Does he know anybody there? Вы кого-то там знаете? He has some people that he knows who just removed to that city earlier. Tell him it's not very good that he goes with his daughter, because Chanakya Pandit said a man should never be alone with his mother, his sister, or his daughter. Не очень хорошо, если вы едете туда вдвоем с дочкой, потому что Чанакья Пандит всегда говорил, что мужчине нехорошо быть одному, оставаться наедине со своей матерью, сестрой или дочерью. His daughter is a young woman. It's not good. Ваша дочь уже такая молодая женщина, это не очень хорошо. Daughter is living with him, has been living with him for over half a year already. Her mother has new family. And she doesn't want to go to mother's family. Well, how old is the daughter now? А сколько лет дочке? Fifteen. Yeah. Might be better to put the daughter into boarding school. Boarding school. You know where they stay in the dormitory, the school dormitory. They don't go home. They stay at the school. Возможно, будет лучше, если, допустим, вы отдадите дочку куда-то в пансионат, и у нее будет, ну, какая-то возможность просто на выходные домой приезжать или еще как-то. Because he cannot take care of her. Потому что вы не можете заботиться о ней. In our country, such just boarding houses are very expensive. Yes, will be. But it would be better for your daughter. Да, возможно, но так будет лучше для вашей дочки. It's impossible to just for her to go to her mother's family. Yes, but it's not good that he's staying alone with a young woman.
Но в то же самое время нехорошо, что вы будете оставаться один на один с молодой женщиной. I tried to just I tried to decide Okay. I tried to resolve this question. All right. Any other questions? Есть ли другие вопросы? Я... Александр, пробую ваш вопрос, пожалуйста. Харе Кришна, вы можете перевести? Я там все вроде бы понял. Хорошо. Харе Кришна, ваше святейшество, шесть внутренних врагов душат росток преданности, зависть, гордость, гнев. Я уже побаиваюсь в общество преданных приходить, так как сложно не сделать какую-нибудь глупость. Посоветуйте, пожалуйста, выход. Харе Кришна, your holiness, six internal enemies are just stuffing the gym of just the line of devotion. They're just just a second. They're stuffing their just germ of devotion, envy, pride, anger. I'm already afraid to come to the society of devotees because it's difficult not to do something stupid. Please advise me a way out. Thank you. Well, don't be so attached to doing something stupid. And yet, it may happen, we all do stupid things. But the worst thing you can do is not to go to the association of devotees. Просто не будьте привязаны к тому, что вы делаете какие-то глупые вещи по отношению к преданным. Все мы совершаем глупости, просто не будьте к этому слишком. Лучше ходить в общество преданных, чем быть в обществе преданных, чем туда вообще не ходить. You need to get the association of devotees, and you do things wrong, you get angry sometimes. Okay, so you have to try to control that. Вам необходимо общество преданных. Да, иногда вы совершаете глупости, да, вы впадаете в гнев, но вы просто должны учиться контролировать его. But if you don't go to the association of devotees, you'll never control it. Но если вы не будете иметь общение с преданным, то вы никогда не сможете научиться контролировать все это. You're not going to solve the problem by running away from it. You have to face the problem. Вы не сможете решить проблему, если вы будете убегать от нее. Вы должны встретиться с ней лицом к лицу. Krishna tells Arjuna, stand and fight. Кришна сказал Арджуне, встань и сражайся. Arjuna wanted to go away from the battle. Krishna said, no, you have to stay. Арджуна захотел убежать с поля боя, но Кришна сказал, нет, ты должен остаться. Any other question? Yes. Мадхуранат Прабху, зачитайте свой вопрос или мне прочитать? Хорошо, я прочитаю. Yes, there is a question from the chat. Харе Кришна, дорогой Махарадж, дорогие вайшнавы, примите мои смиренные поклоны. Если природа человека раджас, то что лучше, до известной степени искусственно пытаться быть благостным, но природу-то никуда не денешь, или пытаться служить в гуне страсти, это же тоже преданное служение. И в лесу же ежик родился ежиком и умер ежиком, а волк волком. Реально ли достичь и пребывать в гуне благости тем, кто по рождению от природы скорее в других гунах. Спасибо. Харе Кришна, dear Maharaj and dear Vaishnavas, please accept my humble obeisances. If the nature of a person or if one's nature is rajas, what is better to a certain extent
artificially try to be just to be in the mood of goodness, but nature is not going anywhere, or one should try to serve in this mode of passion, which is also devotional service. For example, the forest had the hedgehog, was born a hedgehog and died as a hedgehog, and the wolf is a wolf. Is it possible for those who are naturally born in other modes to attain and remain in the mode of goodness? Thank you. Yes, it is possible to change. Да, это изменить возможно. All of them, practically all the devotees before coming to Krishna consciousness were in the mode of passion and ignorance. На самом деле, практически все преданные были до того, как они пришли в сознание Кришны, они находились в гуне страсти и невежества. But by practicing Krishna consciousness, if you follow the process, then you must change. Но если вы практикуете сознание Кришны, если вы находитесь в процессе, то вы обязаны измениться. But if you don't change, that passionate nature of yours is going to degrade to the path, to the ignorance. It's very important that you change and come up to the mode of goodness, otherwise you're going to go down to ignorance. Но если вы не изменитесь, гуна страсти заставит вас спуститься в гуну невежества, и поэтому очень важно подняться с гуны страсти до гуны благости. Your nature is passion, you say, yeah, but not all passion. You've also got some goodness, you've also got some ignorance. Вы говорите, что у вас природа раджаса, природа страсти, но тем не менее это не может быть, ваша природа полностью из этого состоять не может. Есть какая-то часть благости, какая-то часть невежества. So you have to cultivate the goodness side of it. Просто вы должны развивать благостную природу у своей личности. And get away from this thinking that, oh, my nature is passion. И просто уходить от тех представлений, что моя природа — это страсть, раджас. So, one thing you can do, don't dress so passionately. И, допустим, одна из вещей, которую вы можете сделать, просто не одевайтесь так раджастично. Passionate dress means maybe very short skirt, and maybe, you know, low cut, top piece. То есть что такое раджастичная одежда? Одежда в гуне страсти — это какие-то, ну, очень короткие юбки, да, или вырезы какие-то очень глубокие. A lot of flesh, a lot of bodily flesh exposed. That's passion. Много, так сказать, оголенных мест на теле. Вот это все, конечно, гуна страсти. So cover the body. Закрывайте свое тело. I know you get a long winter there in Russia, so it's a good. You, naturally, you're going to cover your body in the winter time. И хорошо, что вы живете в России, потому что зимой вы естественным образом прикрываете свое тело. But then also eating, passionately means eat very quickly. We should try to take our time in eating food. И то же самое, допустим, с едой. Что значит еда в гуне страсти? Это когда вы пытаетесь заглотить пищу очень быстро. Просто уделяйте время на то, чтобы поесть. Be conscious about eating a lot of sweet and oily, greasy food. То есть будьте внимательны к тому, что, допустим, чтобы есть какую-то сладкую пищу, маслянистую, какую-то, да, маслянистую пищу. And be regulated in your eating habits, regulated in sleeping. Будьте регулярны в своих пищевых привычках, будьте регулярны во сне. This will bring you up to the mode of goodness. И все это поднимет вас до гуны благости.
when you get angry, when you find yourself getting angry, then you have to take your bead bag and just go out and go for a walk, a long walk, till you calm down. Если вы, допустим, чувствуете, что вы пылаете гневом, тогда берите свои четки, выходите на улицу и устраивайте себе какую-нибудь долгую прогулку. Do a lot of chanting and help you to get over all this anger. Повторяйте много, это позволит вам преодолеть этот гнев. Because anger is taking you to hellish life. Потому что гнев приводит нас к жизни, к адской жизни. Okay, so be careful. Поэтому будьте очень осторожны. And try to cultivate more the mode of goodness. И развивайте, и пытайтесь больше развивать гуну благости. The second question, Prabhu asks, Tesham satata yuktanam. So we concentrate as much as possible on Shravanam, Kirtanam, on Japa, and Krishna will help to just arrange everything in our life, circumstances and our consciousness in the best way for spiritual life. Is it so? Yes, it's true. Второй вопрос. Тешам сатата юктанам, то есть мы максимально концентрируемся на Шраванам и Киртанам, на Джапе, и Кришна все поможет устроить в нашей жизни обстоятельства и наше сознание наилучшим для духовной жизни образом. Так это или нет? И Махарадж говорит, да, так. You have to take, but you have to recognize the sign of Krishna. You have to recognize when Krishna is doing something, making an opportunity, giving you an opportunity. Но вы должны узнавать, когда Кришна дает вам возможность, вы должны понимать науку сознания Кришны. So that requires you have to become conscious. То есть это требует от вас того, чтобы вы стали сознающим, сознательным. You have to be thinking, when is Krishna going to come? When is Krishna going to tell me? Вы всегда должны думать, а что Кришна этим хочет мне сказать? And Krishna will do it through his devotees. И Кришна будет делать это через его, через своих преданных. Okay. Yes. No more questions in the chat. All right. Very good. So we will stop here. Сегодня мы здесь остановимся. So thank you very much, Tatiana, for your translation. And всем большое спасибо. Thank all the devotees for participation, questioning, and listening. Спасибо всем за участие, за вопросы, за то, что вы слушали. Wish you all have a good week and take care and stay healthy. Hare Krishna. Желаю вам всем хорошей недели. Позаботьтесь, пожалуйста, о своем здоровье. Шрила Прабхупада ки. Чай. Горба.